проект который называется очень просто украинский город ну, вот сейчас концепция ну, тут какой-то общий мой посыл а вот посыл самого проекта Теперь непосредственно проект. Он состоит... Одна часть это фотографии. Мне на самом деле очень тяжело говорить, я просто после поезда. Ну, и у меня как-то все перемешалось. Но это, в принципе, фотография как документы события, которые недавно произошло в Киеве, сгорел дом как бы, на шулявке. Мы ну, об этом все слышали. И я хотела показать, ну, провести параллель между катастрофой, которая ну, случилась в Украине, и Чернобыльская катастрофой. Ну, как бы мы видим, что город поглощает все живое, но он не оставляет шансов на какие-то наши природные желания и потребности. Ну, вот, например, фотография с дерева. Ну, дерево, оно только начало расти, и его жизнь прекратилась. Ну, возможно, это как бы параллель с этой девочкой, которая ну, вот только начала свою жизнь в этом городе. И Тут никто не может утверждать, как она разовьется в будущем. Да. Вот еще видео есть. Видео построено на более каких-то интуитивных. Ну да, вот с ребенком было очень интересно работать, потому что как бы, под конец съемки она очень устала и проявляла вот именно эти непосредственные эмоции, которые нужны были в, этом, в этой работе. Ну это просто видео без звука, поэтому... Ну, возможно, я передала свои какие-то ощущения пребывания в мегаполисе, ну, да. А? Да. Ну, больше просто отражает, не говорю, просто uh -huh. Больше отражает о том, что мегаполис как что-то, что может что-то неожиданное вмешиваться в то, что вы создаете, как раз вас не огорчает. Ну, на самом деле, да. Вот ну, тут все неожиданно, все непредсказуемо, поэтому, возможно, этот звук и, и дополнил это видео, потому что оно без звука. Мне кажется, вот на этом у меня как раз происходит у тебя. Возможно. Спасибо. Так. Ну, как бы все. знаю. ну, вот я еще могу показать в пространстве. Замерельно. Ну, вот и сами фотографии еще раз. Ну, все.